Здравствуйте, господа. Итак, хотите раз и навсегда решить проблему розжига костра, быстрого розжига костра, без бумаги, без всяких жидкостей, разжигателей, без хвороста, даже с влажными дровами. Все это горит моментально. Ну, полных чудес не бывает, конечно. Для этого надо чуть-чуть потратиться. Покупаете вот такую вот насадочку на газовый баллон и сам газовый баллон. Это где-то, ну, в долларах где-то 4,5 и это 2. То есть 6,5-7 долларов обходится это удовольствие. Ну, я вам скажу, что деньги довольно небольшие, особенно с теми преимуществами, которые вы получаете за эти деньги. Насадочка одеваем, очень просто одевается она, прокалывается баллончик, раз, провернули, все. Теперь сложили дрова, вот здесь они у меня лежали под открытым небом, то есть в принципе они такие полувлажные. Хвороста нет, тут маленькие, ну, средние, большие, любые. Сложили домиком, здесь что у нас, открыли газ, зажгли, не зажигается. Еще раз. Не хочет. Искра не работает. Все, поехали. Отсырел, давно не пользовался. И греем снизу в одной точке. Притом любую дровяняку. Толстую, среднюю, ну, тонких вообще смысл не имеет сюда вложить. Потому что разгораются любые дрова. В одной точке, ну, можно еще в одной точке. С двух сторон можно с одной стороны. В принципе, с двух сторон просто быстрее разожжется. Сейчас повторяю. Дрова такие влажноватые. Естественно, чем суше дрова, тем быстрее оно загорится. Но даже влажные дрова таким способом воспламеняются. Главное, в одну точечку. Высушиваем дрова и поджигаем их. Так отрегулировать надо, чтобы в одну точку пламя било. Значит, такого баллончика, ну, хватит где-то даже при влажных дровах, где-то костров на 15. О, вот теперь, пожалуй, точно все. Итак, рекомендую. До свидания. Спасибо за внимание.